Ассаламу алейкум! Приветствую зрителей информационной программы «Неделя». Меня зовут Ислам Ершов, и вот о чем мы расскажем сегодня. Удобный, современный, комфортный. В Грозном близятся к завершению масштабные проекты. Завершился 12-й открытый чемпионат по тактической стрельбе среди силовых подразделений. Кто забрал Кубок победителя? Общественного фонда имени Ахмада Хаджи Кадырова команда награждается сертификатом на 1 миллион рублей и автомобилем УАЗ «Патриот». Дети, пребывающие в больничном стационаре, смогут обучаться во время лечения. В республике реализовали проект госпитальных школ. Для нас, педагогов, очень важно, чтобы эти дети не отстали от своих сверстников. Глава региона проинспектировал ряд важных строительных объектов Грозного. Его сопровождали первый заместитель председателя правительства Чеченской Республики, министр автомобильных дорог Исатум Хаджиев и градоначальник Хасмагомед Кадыров. Делегация осмотрела реконструкцию южного подъезда автодороги Р-217 «Кавказ», проверили возведение нового правительственного комплекса и по традиции заехали в новый район имени Владимира Путина. Обо всем подробнее в следующем материале. Инспекция начинается с осмотра южного подъезда автодороги Р-217 к столице региона. Здесь идет полномасштабная реконструкция. Обновляется дорожное полотно протяженностью более 8 километров, а также расширяется трасса до 4 полос. О ходе выполняемых работ главе республики докладывает первый заместитель председателя правительства, министр автомобильных дорог Исатум Хаджиев. Именно Гекалор, Масита Машев, ой, Мэри, я здесь такая чул, сахул, чул, Шимашен бен Асел, Шиштма барьер, аварийный бардак. Окей, дукна, Гекалор, пригородный дукна, Баркал Бош, Дейлорис, Бош. Bakış böyle bir stol bir şey teknik kendi. Практически да вот. Хэмино, да, чего, да, хохка, хака, чуешь, халх, чего, брок, шмала, роха. Проверили и ход возведения нового комплекса правительственных зданий. На объекте завершаются внутренние и внешние отделочные работы. Также благоустраивается прилегающая территория. Благоустройство, зажим фасад, аичан, 90% ремонт, общий объем работы, халячный, 90% зажим фасад, благоустройство завершить ешго, чухил ремонт, основной был ваш шаг завершен, юнош, был шаша беги на месте, бошока, да, бьюш, аж сол, ist бобьешь, он, да, бьюш, абош, да, шанцевич. Детстве охватено срок седал, через месяц кичалю, основной ремонт все, чурчок, да, покрыта, ишь благоустройство, ешь, выш, оговор, ишь твой, вехолы, почада, разопробовал, цена, ой, президент страны суртуш, ишь то паура, ишь цешин суртуш, а юпарца, хаз, стекло, тяца, хаз суртилен, бибо. Активными темпами идет реконструкция и на проспекте имени Кунта Хаджи Кишиева. Укладывается новый асфальт, обновляется наружное освещение. Цана уршев, третий слой ваюн шкупашинц. До конца забыл цацанавды, перекресток шишачев, штаны сичана инцокте основной не билан долопуш. Правый бордюр вайлан гранитовый. Позже резиновый покрытый ушаю велодорожка шанцан. Хопкане он вабил шок слева хабош мокушев. 90% завершена Бухар улица. До аркеты докачал цепной тверер. Коммуникация шашает вайт. По традиции завершилась инспекция осмотром нового 5-го района имени Владимира Путина. Осенью текущего года первая линия домов уже откроется для новоселов. Охватено срок, все до конца сентября полный долго, он дал молода. Человек сетчик, долго не засвал квабин, уже это делал. Что я вабил, что вабил, что уклад, я уцелел долго. Когда первый шире сторона ялла, а первый, но лучше, когда кипа принца, и саше до бешлять чаны, санчин кабина. دكتور شعبولو أحل الإسرائيلي ده حلقة مش مصر بالبرش اللي بنسميها بس الإسرائيلي شعب الدولة فجأة في كل مصر مثلا روش كفاك الجماعة. Бог постоянно находится в
Рамзан Хаджи Кадыров остался доволен выполненными работами. Строительство идет согласно графику с особым акцентом на качество. Ислам Ершов и Ибрагим Батаев при содействии пресс-службы главы правительства Чеченской Республики «Неделя». В Грозном прошла торжественная церемония награждения победителей 12-го открытого чемпионата по тактической стрельбе среди силовых подразделений. На мероприятии присутствовали участники соревнований, организаторы и почетные гости, в числе которых был помощник главы региона, начальник отдела обеспечения безопасности главы республики, секретарь Совбеза и куратор Российского университета спецназа Адам Кадыров. Победителям и призерам вручили кубки и грамоты, а также сертификаты от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Подробнее в сюжете Хавы Ахмадовой. Соревнования собрали лучших стрелков среди силовых подразделений, и уже скоро станет известно, кто продемонстрировал высочайший уровень подготовки и тактического мастерства. Участники чемпионата, организаторы и гости ждут начала торжественной церемонии награждения. 12-й открытый чемпионат по тактической стрельбе, посвященный памяти первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, собрал более 400 бойцов из России, Беларуси, Кувейта и Бахрейна. С приветственным словом выступает первый заместитель руководителя Российского университета спецназа имени Владимира Путина Дмитрий Пилипенко. Данный чемпионат в этом году собрал рекордное количество участников. И выступления были очень зрелищными. Команды показали настоящий дух. И несмотря на то, что сейчас проводится специальная военная операция, мы выражаем благодарность от лица руководства Российского университета спецназа всем командирам подразделений, которые смогли отправить команды для участия в наших соревнованиях. Первое место в отдельном зачете заняла команда КРА. Она представляет службу безопасности главы Чеченской Республики. Второе место занял спецполк полиции имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, МВД по Чеченской Республике Ахмат-1. И замкнула тройку лидеров команда из того же полка Дустум-1. Также команда КРА стала победителем в комплексном упражнении «Президентский забег», а также выиграла финальную эстафету «Дуэль». На церемонии присутствует помощник главы Чеченской Республики, секретарь Совета безопасности и куратор Российского университета спецназа имени Владимира Путина Адам Кадыров. Он поздравил бойцов и отметил их высокий профессионализм, выносливость и командный дух. Первое место в основном зачете досталось команде Республики Беларусь ОМОН Мингорисполкома. На второй позиции расположились бойцы войсковой части 7459 войск Национальной гвардии России и Смоленска «Меркурий». Бронзу забрала команда СОБР, лидер управления Росгвардии по Херсонской области. Все команды получили денежные сертификаты от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. От регионального общественного фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова команда награждается сертификатом на 1 миллион рублей и автомобилем УАЗ «Патриот». Указом главы Чеченской Республики орденом Кадырова награждают Яуба Асуханова, Ярослава Сиротина и Андрея Циферова. Высшего звания Чеченской Республики Герой Чеченской Республики Онах удостоен Сахаб Вагапов. Медалью за заслуги перед Чеченской Республикой награжден Адам Дашаев. Благодарственными письмами главы отмечены Альбек Албастов и Адам Хаджи Байсултанов. Также Адаму Кадырову вручили медаль защитнику Чеченской Республики из рук министра внутренних дел Чеченской Республики Аслана Ирасханова. Защитнику Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович, секретарь Совета безопасности Чеченской Республики, куратор Российского университета спецназа имени Владимира
Завершился ежегодный чемпионат. Мы наблюдали хорошее шоу. Ребята молодцы, старались. Действительно, чтобы сегодня среди команд победить, это приходится прикладывать очень большие усилия по той причине, что максимально все упражнения приближены к реальным условиям, и особенности большую часть это мы принесли из зоны СВО. Наши ребята постоянно там находятся. Соревнования, što sam on na višem urovni, jer sudje što dik sudi teško. Šajal ustoji još šerta borkalala dalje počana dostomina, pomalo ustoji lato što ustoji kaloriter rezultat hol. Pa je ga dogbo rezultana. Церемония награждения завершилась праздничным концертом. Хава Ахмадова, Имам Юсупов, Артур Хациев. Неделя. В Грозном прошло ежегодное августовское педагогическое совещание. Министр образования и науки Чеченской Республики Ходжбау Дидаев вместе с директорами школ и педагогами обсудил планы на предстоящий учебный год. Основной темой повестки стали изменения в федеральных образовательных программах. Также поднимались вопросы изучения родного языка. Особое внимание министр уделил правильной оценке знаний каждого ученика и объективности проведения оценочных процедур регионального и федерального уровней. Вначале хотел бы выразить огромную благодарность нашему главе Героя России, уважаемому Рамзану Ахматовичу Кадырову, за те успехи, которые у нас есть, за ту сферу образования, которую мы сегодня имеем, сферу, которая с каждым годом, с каждым днем совершенствуется, модернизируется, меняется в лучшую сторону, за тех прекрасных руководителей учреждений, образовательных организаций, которые есть в этом зале сейчас. В ходе мероприятия прошла торжественная церемония награждения учителей и работников образовательной сферы за успешную деятельность. Высоких званий заслуженный учитель Российской Федерации и заслуженный учитель Чеченской Республики удостоен ряд руководителей образовательных учреждений и педагогов. Работаю 48 лет учителем биологии. Да, это от президента России первая награда. Очень приятно, конечно, получить такую награду, но я считаю, что у нас в Чечне есть учителей, которые более достойны этой высокой награды. В республику с рабочим визитом прибыла руководитель Дома народов России Анна Полежаева. В Грозном у нее состоялась встреча с помощником главы региона, министром по национальной политике и внешним связям, печати и информации Ахмедом Дудаевым и руководителями СМИ. Стороны обсудили вопросы укрепления сотрудничества и реализацию новых проектов. С подробностями Висхан Закриев. Рабочая встреча помощника главы Чеченской Республики, министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмеда Дудаева и директора Дома народов России Анны Полежаевой прошла в стенах министерства. В рамках встречи провели итоги прошедшего масштабного форума и обсудили вопросы о реализации новых проектов. От лица всех собравшихся, от лица всей нашей команды хочу поблагодарить нашу уважаемую гостью Анну Андреевну за постоянное содействие, во-первых, в реализации наших инициатив, за постоянную помощь, поддержку, за проведенный форум такого высокого уровня в Чеченской Республике с участием высоких гостей. Анна Полежаева высоко оценила Чеченскую Республику как пример региона, где благодаря политике руководства успешно сочетается социально-экономическое развитие и сохранение традиций. Особое внимание она уделила открытию регионального отделения Дома народов России. В этом году состоялся форум «Россия. Дом народов», и благодаря поддержке главы республики Рамзана Ахматовича Кадырова форум, конечно, стал одним из наиболее значимых мероприятий в сфере реализации государственной национальной политики. Он символ единства народов нашей многонациональной страны и одно из самых медийных мероприятий. Это очень важно, потому что очень большой форум состоялся в плане представительства регионов. Со всех регионов нашей многонациональной страны приехали делегаты, кто сегодня трудится в сфере укрепления межнационального мира и согласия. И те темы, которые мы обсуждали на форуме, уже сейчас получили реализацию по всей стране. В завершении встречи прошла церемония награждения грамотами и благодарственными письмами от Дома народов России и Министерства по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Реализация социально значимых проектов многолетних платформную деятельность в сфере государственной национальной политики Российской Федерации. Награждаются Дудаев Ахмед Махмудович, помощник
Ефремов Сейлим Хусаинович, превосходитель Мадаева Хайдуран Казбеков, первый заместитель директора компании. Награждается директор Дома народов России Полежаева Анна Андреевна. После совещания Анна Полежаева посетила ЧГТРК Грозный и филиал телеканала «Россия в войнах». В ходе экскурсии она познакомилась с работой сотрудников редакции новостей. Гости показали аппаратные студии и телевизионные павильоны. Висхан Закриев, Саид Амин Ибрагимов, Неделя. Директор Департамента по взаимодействию с религиозными и общественными организациями Аслан Абдулаев провел беседу с заключенными СИЗО номер 2 в Чернокозово. Встреча прошла в рамках реализации единой концепции духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. Богослов подробно рассказал о значении месяца Рабиуль-Аваль. Он подчеркнул важность соблюдения религиозных предписаний и отметил огромный вклад главы Чеченской Республики в укрепление духовно-нравственных ценностей общества. Değerli dolçumanna dal xastan beşxilviye şu bu substak. Keristago xil del çoltah iştala iştkırdır ol. Bu substago xil dolhum xil del çoltah qaddarallahu ve ma şa'a faal. Del qiyal yalla yeli del şenlu uqda di ol. Qo'ar aqidar şu çu aqidar iza del la am bu. Del la am setsa bas del la am lilş bu. Sonda mitcha wala sag ara wala chua wala shadal kel ali el shuy hadiz dal sha gushuy khu ushkhla wiz dal sha gushuy khu ushkhla wiz mitcha wala. Также в ходе беседы Аслан Абдулаев рассказал о соблюдении основ религии и недопустимости распространения идей экстремизма и радикализма среди заключенных. Богослов отметил, что руководством республики созданы все необходимые условия для развития и реализации своего потенциала, что также поможет им в обустройстве жизни после выхода на свободу. Месяц Рабиуль-Аваль и день рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Эти темы стали главными на встрече директора Департамента по взаимодействию с религиозными и общественными организациями Аслана Абдулаева с воспитанниками спортивных школ Наурского района. Беседа состоялась в рамках реализации единой концепции духовно-нравственного воспитания и развития подрастающего поколения. أحيى قديس هنديس عن الشيء ويديش ديتين دول غلقش كل داخر حم مثلا أمخ كها ماجدش دوغر خليل إيه حجش يوغر خليل إيه شكولش كها بدخون راستن وسبيداني педагог خليل إيه университет كها техникум كها спортивном направлении тренираша тренираш сана воспитателиш ишадик хилар худу Ишсен юшбу. Угур корте дег вайдейша вайнитиню лара вайга ейца ейит. В Грозном состоялось открытие первой в Чеченской Республике госпитальной школы. Это стало возможным благодаря всероссийскому проекту «Учим, знаем». Дети, находящиеся на длительном лечении в Республиканской детской клинической больнице имени Глинки, смогут продолжать учебу в условиях медицинского стационара, не отставая от сверстников в образовательной программе. Сюжет Лианы Хаджиевой. Чеченская Республика официально присоединилась к всероссийской команде проекта «Учим, знаем». Это значит, что даже в больничной палате ребенок сможет наравне со своими одноклассниками поднимать руку у интерактивной доски. В торжественном старте всероссийского проекта «Учим, знаем» в Чеченской Республике приняли участие заместитель министра здравоохранения Назарбек Ясаев, директор департамента материнства и детства Луиза Тарамова, а также руководитель проекта «Учим, знаем» Сергей Шариков. Это не первый проект в России, первый проект в республике. Мы очень надеемся, что это будет не единственный проект в Чеченской Республике. Я думаю, что, к примеру, детской клинической больницы, Республиканской детской клинической больницы имени Глинки последуют и другие заведения системы здравоохранения, которые принимают детей. Это очень важный шаг, это и очень важный проект. Педагогическую работу с детьми будут вести специально подготовленные госпитальные педагоги из Республиканского центра психолого-педагогической, медицинской и социальной помощи, а также средней общеобразовательной школы номер 61 города Грозного. Для этого они прошли обучение у московских специалистов проекта «Учим, знаем».
Для нас, тех, кто это все задумывал 10 лет назад, было очень важно, чтобы дети, которые болеют очень тяжело, долго, в том числе я привез сюда, на родную землю, приветы от ребят из Чеченской Республики, которые проходят лечение у нас в Москве, в федеральных центрах, где тоже работает школа «Учим, знаем». Они, конечно, все хотят вернуться побыстрее домой и выздороветь. Но если так случилось, что ты оказался в больнице, и это значительная часть твоей жизни, твоего времени, для нас, педагогов, очень важно, чтобы эти дети не отстали от своих сверстников. По словам специалистов, обучение в госпитальной школе не станет дополнительной нагрузкой для ребенка. Занятия будут организованы так, чтобы поддерживать интерес к учебе и помогать детям отвлекаться от длительного лечения. Мне хотелось бы от имени всей нашей всероссийской команды проекта «Госпитальная школа России Учим, знаем» поблагодарить тех, кто вложил не просто свои знания, вложил свое сердце в создание такой площадки здесь, в Грозном, в больнице. Это и Министерство образования, и министр, всех, кто принимал здесь участие каждый день, ежедневно своей работы. Коллег из Министерства здравоохранения и, конечно, врачей, педагогов. Для такого благого дела главный врач Республиканской детской клинической больницы Муслим Юнусов даже уступил свой кабинет. Детское население Чеченской Республики прогрессивно растет, у нас очень много детей, треть населения – это дети. И поэтому, как вы понимаете, что, соответственно, и койки, коечный фонд больницы, он уже настолько весь загружен, что практически свободного места в больнице нет. И, родилась такая идея, что мне, в принципе, большой кабинет не нужен. Я решил в более маленький кабинет перейти и отдать свой большой кабинет под госпитальную школу. Ведь для нас важно, где будут учиться наши дети, поэтому хорошо освещенное место, где много окон, где светло, где детям будет комфортно. После торжественного открытия первые ученики зашли в школьный класс и приняли участие в мастер-классе по робототехнике. Уже следующий, с 1 сентября, в Республиканской детской клинической больнице имени Елизаветы Глинки начнется полноценная школьная жизнь, чему родители детей выразили слова благодарности. Мы не из первых знаем школу, мы в Рогачеве еще учились. Я рада, что здесь у нас в Чечне открылась школа. Хочу поблагодарить всех, кто участвовал в этом, чтобы открыли школу здесь. الله رزقيل بالا قاعد تبيرشان هرشكول خزعيال رزقيل مسانا. Самая главная цель проекта «Учим, знаем» – это психологическая и социальная помощь ребенку в процессе длительного лечения в больнице, отмечают специалисты. В Департаменте по взаимодействию с религиозными и общественными организациями состоялась благотворительная акция «Здравствуй, школа». Ее организовал Комитет семей воинов Отечества Чеченской Республики для детей участников специальной военной операции. Ребятам вручили 200 новых школьных рюкзаков с полным комплектом канцелярии. Выступившие с приветственным словом руководители организации выразили благодарность семьям бойцов СВО и отметили особую роль главы региона Рамзана Хаджикадырова в поддержке их родных. Комитет семей воинов Отечества по Чеченской Республике дают акцию благотворительную «Здравствуй, школа». Акавай Пачво, Масу район Шкаха, Бершна, Кеченбеш, еш акция Трайгри, Джимма Отзукаха, Дагла Царина, Таган Оха, Белболч, сотрудники Бершна, Шиба. Партверша Очаха полностью сама елу канцелярской принадлежность Это были все новости к этому часу. Спасибо, что были с нами, и до встречи.